Все началось, когда мне было 6 лет. Я учился в школе, была середина урока чтения, и мне ужасно захотелось в туалет. Я поднял руку и сказал мисс Зебби, что мне нужно в туалет. После обычной речи о том, как я должен был сходить на перемене, она дала мне ключ к туалету для инвалидов, самому близкому к нашему классу. Была середина 5-го урока. Коридоры были пусты и для меня выглядели как пещеры. Я тогда был еще очень маленьким. У меня были проблемы с открыванием дверей, так что я минуту-две проторчал, пытаясь открыть эту. Когда я сел на свой фарфоровый трон, то услышал стук в дверь. «Занято!» – недовольным голосом ответил я. Пауза. Потом стук возобновился. Он стал быстрее и решительнее. «Да подожди ты!» Стук замедлился, и голос ответил. «Впусти меня! Мне нужно войти внутрь!» Тон говорящего был тонким и пронзительным. Говорил незнакомый мне взрослый. Пусть мне и было 6 лет, но я имел неплохое представление о правилах посещения туалета. Главным было, в месте, которое чуть больше шкафа, не должно быть более 2 людей одновременно. «Уходи!» Стук вновь усилился, превратившись в неистовый барабанный ритм. Стучавший, кажется, был всего в паре метров от меня. Я слышал все более и более отчаянные крики. «Впусти меня! Открой дверь! Пожалуйста! Просто открой дверь!» Тогда я испугался. Стук и крик были такими громкими, и никто не приходил спасти меня. В конце концов, мой учитель пришел весь в ярости, потому что прошло почти полчаса. Когда я отказался открыть дверь, тот вынул запасной ключ, отвел меня к директору и вызвал родителей. Я должен был оставаться после уроков до конца недели. Я никогда никому не говорил, что произошло. Это случилось за несколько недель до моей следующей встречи с таким же явлением. Я только что отпраздновал свой 7-й день рождения, и моя семья устроила барбекю. Стоял великолепный солнечный день. Но как только мы установили все на заднем дворе, уголь отказался гореть. Мой отец попросил меня пойти и взять разжигатель огня из сарая в палисаднике. Внутри было довольно тесно, и я не совсем туда помещался, так что я просто открыл сарай, встал на цыпочки, чтобы достать до цели, а потом закрыл дверь. Стоило мне повернуться, изнутри раздался неистовый стук. «Открой! Мне нужно пройти!» Это был уже другой голос, более глубокий, более задумчивый и злой. Я ничего не сказал и отошел. Я понятия не имел, что происходит, но был напуган. Тогда кулак опять ударил в дерево с очередным бумом, и я опять услышал голос. «Маленький ублюдок! Я тебе зубы нахуй повырываю! Пусти меня!» Я побежал обратно на праздник и провел остаток дня, оглядываясь через плечо. Как вы уже догадались, таких голосов было много. Я насчитал по меньшей мере 30. Я слышал их почти каждый месяц. Все умоляли открыть двери. В основном это случалось сразу после ее закрытия, как будто эти странные существа следовали за мной. Я никогда никому ничего не говорил, но, честно говоря, я просто привык к голосам. Они всегда заставляли меня подпрыгивать, и некоторые даже смущали. Но я знал, что пока не открывал дверь, я был в безопасности. К некоторым голосам я привык настолько, что даже давал им имена. Был один, который всегда появлялся у двери дома. У нас было матовое стекло, и можно было разглядеть силуэт мужчины среднего размера в какой-то кепке. Он всегда молчал, но иногда засовывал в почтовый ящик конверты с пустыми бумажками. Я звал его почтальоном. Этот был одним из самых жутких. И если я пытался поговорить с ним, существо резко поднимало голову вверх, а потом начинало стучать. Я вообще решил не обращать на почтальона внимания. Прошло 20 лет. Я сохранил столько нормальности, сколько возможно. У меня было много друзей и даже кое-какие отношения с девушкой,
с которой я встречался в прошлом году. Неплохо для парня, который просыпается в середине ночи и внимательно слушает, не стучатся ли в дверь. Да, мои друзья считали меня странным, но мирились с этим. Они отличные парни, я буду скучать по ним. Понимаете, вещи начали становиться страннее. Ну, вернее, страннее, чем обычно. 3 недели назад я проснулся в слезах и холодном поту. Хотя сам не знаю почему. Насколько я помню, сон был нормальным, когда над всем резко нависла огромная тень. Буквально после того, как я второй раз открыл глаза, ко мне в спальню постучались. Но ненормально. Это был поистине безумный стук. «Кто там?» – закричал я. «Пожалуйста, помоги нам», – ответил некто. Я удивился. Это был садистский, сердитый голос, как на том моем дне рождения, но он казался по-настоящему искренним. Чувствовался также отголосок боли, словно говорящий был тяжело ранен. Я на самом деле хотел встать, но я колебался. Меня никогда раньше не искушали таким образом, всего лишь на открытие двери. Я был как ребенок. У меня в голове застряло одно. Что бы за дверью ни находилось, этому должно быть разумное объяснение. Честно говоря, я в то утро был очень близок к открытию двери, но в конце концов удержался. Стало еще хуже. Всего через 2 дня я зашел в местный магазинчик. Я только что заплатил за бутылку молока и газету, когда сильно ударился о дверь. Одновременно откуда-то вырвался крик. Длинный, плачущий визг боли. Я повернулся лицом к двери, но на стекле было расклеено столько рекламных бумажек, что я разглядел лишь женщину, стучавшую по стеклу ладонями. Продавец посмотрел на меня, как на сумасшедшего. А вчера приходил почтальон. Сначала он вежливо постучал, а потом просунул конверт в ящик. Потом еще и еще. В общей сложности 10 ровных коричневых конвертов. Почтальон подождал несколько минут, пару раз постучал, потом оставил меня в покое. Каждое письмо содержало лист бумаги формата А4, но кто-то что-то на них написал. Да с таким нажимом, что в центре была большая дырка, а края потерлись. Я сунул их обратно в конверты и попытался выбросить все это из головы. Ночью кто-то яростно стучался в дверь моей спальни. Впрочем, это был не крик, не вой, не рев, просто плач. Десятки и десятки голосов тихо всхлипывали. Еще один удар в дверь. Штукатурка посыпалась со стен на ковер. До сих пор никто ничего не просил, а лишь плакал. Я вскочил со стула. В углу двери появилась паутина из трещин. Мой телефон зазвонил, и я услышал резкий стук в оконное стекло. Я снял трубку. На другом конце я услышал еще больше плачущих голосов, даже не рыдающих. Больше походило на рев от ужаса и тоски. Я повесил трубку, но звон продолжился, так что я отключил телефон. Почти всю мебель я подтолкнул к двери и окну. Прошло 3 часа с начала стука, который, кстати, не ослабевает, как и плач. Я абсолютно уверен, моя дверь долго не протянет. Что касается моей недобаррикады, ее можно было разобрать за пару минут. Думаю, я столкнулся со вполне реальной возможностью умереть. Поэтому я на всякий случай пишу эти своего рода мемуары. Чего они хотят? Может, они не хотят причинять мне боль. А раньше они казались бесстрашными, даже несущими угрозу. Зачем они это делают? Может быть, стоит и открыть? Может быть, стоит и впустить? Наступила тишина. Я понял, что даже плач прекратился. Я сидел в течение целой минуты.
Потом встал и поспешил к двери, желая избежать клаустрофобии. Может быть, я смогу выйти на улицу и бежать подальше от этой двери и от проклятого стука. Я разобрал баррикаду и повернул ручку. Заперто. Опустившись на колени, я заглянул в замочную скважину. За моей спальней не было привычного коридора, а другая комната, своего рода библиотека или класс. Казалось, там никого нет, кроме одного ребенка, который сидел ко мне спиной и читал. Я постучал в дверь. «Эй, парень, выпусти меня, ладно?» Он оглянулся. «Да, я здесь. Можешь открыть дверь, пожалуйста?» «Я не могу. Я наказан. Мне нельзя ни с кем разговаривать. Уходи!» Он отвернулся от меня. Поставленный в тупик и раздраженный, я начал вставать. Громкий стук еще раз нарушил тишину. Звучало так, словно кулак ударился о стекло. Мое стекло. Я вновь услышал стук, но не бешеный. Это была даже не попытка прорваться внутрь. Кто бы ни был за занавеской и стеклом, оно знало, что я был внутри. Оно знало, что я испугался. И оно самым хищным и извращенным образом хотело, чтобы я боялся. Я повернулся к двери и начал отчаянно бить по ней. «Эй, выпусти меня, ладно? Мне правда нужно, чтобы ты открыл дверь».